Так, ну, я все-таки дозапишу свою мысль. Мысль-то я свою дозапишу. Так, сильно ярко, да, дает. Сильно ярко, и он, конечно, там... Хотелось бы молнии немножко видеть. Ну, вот так вот, может быть. Может быть, вот так вот. Костер и молнии. Вот такая вот картина интересная. Может быть. Ничего себе. Вот это да, загорелось. Вот это костерок. Может быть, вот так вот. Угу. Чтобы молнии можно было видеть. В общем, я про Трампа-то закончу, а то здесь люди подошли и как бы про Трампа и Путина. В общем, смысл сводится к тому, что Трамп хочет разрушить вот эту вот всю глобальную систему, связанную вот именно с тем, что доллар мировая валюта, ну это уже по Хазину. И, о, что это? Самолет, ничего себе. Смотрите, ничего себе. Там прям луч было видно просто самолета. Он не показывает, а как бы... Сейчас. Сейчас. Там прям луч видно, самолет летит. И немножко видно луч. Ничего себе. Вот это да, в облаках там в этом в туче летит самолет. Вот это да, круто, да? Вот он сейчас будет вылетать из тучи. Ну и как бы все. Эффект кончился. Так, ладно, я продолжу уже. Уже продолжу. Вот. Ну, как-то надо, чтобы молнии тоже видно было. В общем, да, это, соответственно, почему Трамп выступил против Китая, почему он видит в Китае врага, конкурента, соперника, и почему он хочет, соответственно, восстановления отношений с Россией. По очень простой причине. Дело в том, что Китай, он является частью вот этого глобалистского, скажем так, глобалистской системы, связанная вот с этим вот, с долларом как мировой валюты. Китай, соответственно, выступает в роли производителя. То есть это мировой производитель, который много чего производит. И который, соответственно, много чего поставляет в Америку. И Америка сидит на нем как на вот этой наркотической игле. То есть тоже и это мешает, соответственно, тоже мешает, соответственно, инвестировать в американскую промышленность. Ну просто это невыгодно. Выгоднее купить в Китае. Но такой же эффект в самом-то деле был и в России. То есть это оказало очень гибельное влияние на российскую промышленность в 90-е годы особенно. Когда были все завалено вот этим китайским ширпотребом. В итоге ничего у нас производить было невыгодно. Вот, поэтому... Вот, а Китай хочет все это... а Трамп хочет это все изменить. То есть, соответственно, чтобы разрушить эту систему, которая как раз заставила Путина начать СВО, которая выступает, ну, как бы, частью вот этой вот глобалистской системы, является тоже вот конфронтация, война с Россией. Причем война до победного. Поэтому, чтобы ее разрушить, Трампу нужен союзник. Причем союзник вот тоже такой вот, который как бы союзник не потому, что договорились, а потому, что у него просто выхода нету. Поэтому, а Россия как раз она и ведет
борьбу, скажем так, с дипстейтом на полях Украины. Потому что, ну, это, по сути, это прокси-война для дипстейта и там для Европы, для Соединенных Штатов. Поэтому ему нужен союзник для разрушения этой системы, потому что даже с Путиным он не факт, что он ее сможет разрушить, потому что это все-таки глобальная система, она намного мощнее, как бы, чем там администрация Трампа, даже если президент, чем администрация президента Соединенных Штатов. Поэтому как-то вот оно вот так. Так, здесь бы еще подослабить, потому что вот так вот может быть лучше, да. Поэтому, да, то есть я и говорю, что в этом, поэтому Путин для Трампа, и Путин был выбран, соответственно, скажем так, партнером. То есть здесь много копий ломала Европа, стремясь вернуть назад, скажем так, босса в лице Америки. А Трамп много с этим тоже играл в покер. В итоге там он до чего-то договорился. И да, вот сейчас все идет к тому, что самое главное, чтобы Европа не помешала. И ну, вот этот вот дипстейт, там всякие провокации и так далее же возможны. Вот именно поэтому и была выбрана та самая военная база на Аляске в самом-то деле. Где нету всяких ненормальных украинцев, никто ничего там не сможет, никаких акций совершить и так далее. Вот, поэтому вот я говорю, что я много столько уже объяснял про это все, про всю структуру, как это работает и почему. Ну вот итог вот такой, что Китай, почему Китай, кстати, тоже не помогает напрямую России, скажем так, в СВО, как раз именно поэтому. Потому что Китай, он не хочет, скажем так, переходить на сторону России, потому что он включен в эту глобальную систему как производитель. И он хочет в ней оставаться, потому что ему это тоже дает там большие, как бы, то есть он получает просто прибыль большую, производя все для всех. Вот, и усиливает свое влияние в мире, там, в экономике и так далее, все больше и больше, кстати. Вот, поэтому вот все достаточно логично и понятно вот, в этой системе. То есть Россия, она как бы не является конкурентом Америки в определенном смысле, по крайней мере, пока. То есть вот Европа, она может конкурировать с Америкой. Могла, скажем так. Сейчас там другие процессы идут. Вот сейчас делается ставку на Россию. Вот. Поэтому я вот так это все объясняю. Поэтому эта встреча Путина и Трампа, она историческая. И посмотрим, до чего там договорятся, скажем так. Вот, ну, на этом что, я, наверное, уже закончу. Сейчас еще пару молний покажу. И буду свистать домой. Там всполохи справа постоянно, но вот слева была хорошая молния до этого. Все, ладно, всем до свидания. В общем, тихо, спокойно сидишь так на берегу, смотришь молнии, короче. Вот так. Такой у нас сегодня интересный августовский
Сегодня 14 августа 2025 года, Обское море, костер, молнии.